motherfuckers. Just sit back, chill, and enjoy the ride. Crazy roll up. Где? И вот мы приехали по такому мосту, как видите, сделан из деревьев. Кто-то пытался искусно, точнее не пытался, но и сделал такой подвод воды в эту небольшую речку. Ну ладно, продолжаем наш путь дальше. Я сам, честно говоря, сам не знаю где. О, блядь, там собака, это пиздец. Я как убираю телефон нахуй. Oh no! Смотрите, здесь на мне. Собирается на меня напасть. You suck. You're a loser. Loser. Bitch, why you fail?
куда-то вдоль забора. Как бы я, в принципе, знаю, что тут не проехать, но по этим дебрям ехать особо мне не хотелось. Посмотреть, что это из-за того, что ты просто столкнулся, думал, может, она отломается. Да нет, хрен там был. Ну ладно, сейчас попробуйте раскопать или еще что-то сделать. Нужно будет уничтожить эту корягу, чтобы продолжить свой путь. Сейчас такой небольшой заезд. Каждый по 3 круга. Можно, в принципе, по камере замерить тоже. Ну что, ты готов к подъезд к линии? Я тебе дам старт, да? Раз. Стой! Он наверняка уехал слишком далеко. Потому что я тоже только что промахнулся. Промахнул поворот. Промахнул мимо и поворота, короче. И вот он сейчас летит, вылетает.